Так, протестует камеру чуть-чуть. Все. А может, вообще не надо было снимать или все-таки снимать? Не знаю. Да ладно. Всем привет. Все, развлекательные анимации. История, как я съел вселенную. Что-то я проголодался. Надо попить. Сейчас достану как. Я не наелся. Ням. Я лечу в космосе. Чего? Что это? Ням. Чё? Я до сих пор не наелся. Ням. Да что? Зачем? За что? Я до сих пор голодный. Ням.